Итак, ребята, всем привет! С вами Дина Панич. Да, продолжим. Ребята, с вами Дина Хочу с вас поприветствовать. Нет, это не отспой. Бежать я не хочу. Ну, короче, хочу вам сказать. Очень, ну не очень будет скучный летсплей, если я буду в такой броне. Ну ладно, тоже на броне. Я вам вот покажу вот сейчас. Итак, посмотрите, сколько у нас алмазов. Это не стакать, это алмаз. Это Тут, это, мы же оказываем через лифер. И что такое? Открой ведь. Ребят, меня закрыли, похоже. Короче, обчистили. Я Женя поговорю. Обчистили, вот видите, вот тут крепость, вот, которая кушка уже. Да, обчистили уже на пяти минутах, просто не видим. Да, закрыл меня Женя, короче. От... Закрыл мне приват. Короче, смотрите, сколько у нас брони. Не думаю, что это будет интересно снимать вот по а вот этому. Вот этому. Вот этому. Это вот мы путеровый то сервер, и нам сразу повезло. Ну, это конечно, можно снять. Вот, ну, это мы же, это, это же вообще не знаю, что такое случилось. Видите, как мы замечаемся. Давай видео. Короче, это еще, еще Это у нас просто на место на броню не хватило. Мне еще пару раз не не Вот это вот. Ребят. Вам будет это интересно. Вот вот это мне сам не знал еще. Короче, было очень много. Я думаю, музыку пора выключить, потому что забрал. Я хочу, чтобы слышали моё, вы мое мои каждое слово. Короче, ребят. Ну вот так вот как-то. И так. Что? Я сделаю тут уже сразу как этот такой знаете, подкаст уже, ладно уже, так и быть этому, короче. Итак, спустимся вот вот сюда вот то и поставим вот такие вот типа эти сидушку и нажмем F5, F5. Итак, сядем, присядем, короче, этот курсор мешает, ну ладно. Вот так вот. Итак, ребят, хочу что вам еще рассказать. Вартандер. Пошел Вартандер. Короче, решил снять. Смотрю. А экран темный? Не знаю. Может кто-то мне посоветует там еще или еще чего-то. Чего Короче, ребят, экран темный. Не знаю, что делать. Походу Вартандер накрылся медным тазом. Медным огромным, настоящим медным тазом. Тазом, тазом, тазы. Ща, Короче, медным тазом накрылся. Не, конечно, пробежки по себе не накрылись. Но я вот тут вот вам рассказываю то, что. Какое, какая пробежка по серверам, если у нас вот это вот. Вот, вот. вот, вот, это все добро. Хоть бери вот так вот и выбрасывай это все из себя. Не знаю, может это все нам выбросить, но, ребят, а если мы снимем серии по Гриферсу? как грифить. Но мне кажется, это выглядело бы просто-напросто тупо. Ну, это пока что я хочу вам сказать. То, что я. Да, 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 да. Да, Антон, свое, вот, свой подкаст. свое Свой подкаст Женя не снимала ознакомительный Это я знаю. А короче, что же я вам хотела сказать? Ну да, вот это вот я вам сказал, что... Ребят, нам вообще очень такая, не знаю, какая-то везуха, да -мо. Нам какая-то везуха идет, то, что нам администраторы все время помогают. На той карте у нас, ну, на этой карте нам не помогал администратор. По помогали мы себе сами, делали, находили эти дома и вы делали себе в ролл. Даже скелет знает. Да, кстати, говорите мне, может мне одевать голову скелетона? Я вам вот просто покажу. Скажите в комментариях. Вот, вот, например, вот так вот. Я буду прощаться так. Не, не, не горстив. А нормальный. Такой. Брутальный мужик. Мужик. Угу. Белый, только бледный, еще хуже. Так что, ребят, я думаю, что этого брутального мужика не будет. Висит тут. Вот это даже... О, блин, Женя, что ты на меня так издеваешься? Вот, стой там, посиди на улице. Это у меня уже страшно. Бледный такой. Ой. Короче, ребят, выбирайте, что мне делать. Или снимать, как у нас тут целая куча алмазов. Мне кажется, это никакого интереса вам не принесет, Вы только расстроитесь, ты что... Ж... Какие-то чичеры, блин, наверное, подвестились под админы, набрали кучу алмазов, стали сами администраторами карты. И сейчас теперь еще снимают это. Как они стали, а потому что мы выйти, выйти потом еще завидовать. Ну, не завидовать, ладно уже. Как, то, что ничего интересного не будет, там, никакого экшончика, никакого выживания там, и тому подобное. Ну, ребят, я вам, вот еще, вот это вот на одном сервере, такую домино дрохнули, подождите. Ребят, вот, извините, неполадки, этот был у меня Майнкрафт сервер, он был хороший. О, вот. это лайнкрафт, лайн, line, а, ну, короче, понимаете. Ну, какой-то лайн, там, мазать. я забыл, короче, извиняюсь, пожалуйста. Простите меня, пожалуйста, ну, короче, вот этот вот серверу, если видно IP, вы просто остановите, я вам просто пару секунд покажу. Сейчас, подождите. Давайте я вам в этом покажу сервер, там, где вы меня можете найти, на Жене можете найти. Сейчас, скажу, когда. Итак, ребят, вот этот вот сервер, вот этот он, он называется, вот, ну, я не знаю, как называть, можете просто прямое подключение, и вот, вот этот вот сервер. Вот, вот он. Вот так вот точно пишите. Я вам дам 10 секунд. Сейчас. Вот так вот как красивенько. Да, ребят это я так выразился очень не очень так выразился ладно ну а с вами реально был диностеп всем удачи всем пока